Моя комната выходит на пятиэтажную кирпичную хрущевку. Раньше я жила в такой, с видом на детский садик и небольшой парк, а теперь на эту хрущевку. Ну что же, я люблю свою теперешнюю комнату. Но сегодня я впервые заметила, что там, на 5-м этаже, кто-то тоже наблюдает из окна. В красном. Мне стало неуютно. Здесь я недавно, год, может чуть больше. Пока у меня нет стола, ноутбук стоит на подоконнике, поэтому я и вижу ее, хрущевку, из своего окна. Раньше я жила в одной из таких. Мне она жутко нравилась, так как она была моя. Никто не мог меня оттуда выгнать, хотя и был ряд минусов. Ему было 45 лет. Высокий, худой, с щетиной, но угловатый, сутулый, с шаркающей походкой. Знакомые говорили, что он портил мне жизнь все эти 3 года. Но нет, он просто жил так, как умеет. А что он мог уметь? Я его боялась, но в то же время это были самые счастливые годы моей жизни. Так как он, в отличие от тех старух, у которых я снимала жилье до тех пор, не рылся в моих вещах, не перекладывал их, не вторгался в мою жизнь, не просил больше денег, не смотрел из-под-лобья. Он вообще не заходил в мою комнату, она закрывалась на ключ. Открывая входную дверь, я снимала сапоги, шла по узкому коридору, отпирала замок, заходила в комнату и закрывалась. Это был мой мирок, в который никто не проникал. За стенами комнаты жил он, все остальное пространство было занято им. Оно пугало меня, но тут, в моем мирке, все было мое царство. И я была счастлива. У меня были желто-розовые обои, мама их переклеила, когда я въехала. Пол покрашен новой краской. Новый диван, зеленый, обычный, но такой могучий, что, сильно прыгнув на него, оставался все таким же невозмутимым. Большой стол в углу у окна и тумба. Вот тумба была старая. Его тумба, кресло 70-х, наверное, годов, тоже его. Стул. Но на них лежали мои пледы, покрывала вещи, так что я их быстро причислила к своим и не боялась их. И садик, куда каждое утро вели деток родители. Днем они выходили гулять, девочки несли своих куколок, мальчики бежали к горкам. Мне очень нравился этот тихий дворик. В его комнате царил полумрак. Арка. Старый разложенный диван, застиранные выцветшие простыни, старинный комод, большой телевизор, который он никогда не включал, ряд скрипучих шкафов, служивших стеной в моем коридоре. Пол стены занимали самодельные полки из черного дерева с иконами, склянками, бутылочками. Последний ремонт здесь был еще до его рождения. Моя комната была такой же раньше, темной и старой, но теперь она была светлой, даже девичьей. В его комнату я заходила редко, как и в остальную часть квартиры, когда его не было. В те редкие дни, когда он куда-то уходил. Мне нечего там было делать, но я просто смотрела и думала, а смогла бы я так жить, как живет этот человек? Вот уже 45 лет. И отвечала себе «нет». Я бы не смогла жить так. Так никак. В начале нашей с ним жизни в этой квартире он жаловался на меня. Примерно раз в полгода. Своему отцу, чтобы он выселил меня. Я плакала, порой негодовала. Потому что его жалобы были, мягко сказать, странными. Например, что после меня остается куча волос в ванной и по всей квартире. Получалось, что 20-летняя девочка довела 45-летнего мужчину своими волосами. Да, не отрицаю, у меня длинные темные волосы, и они выпадают, как и у всех людей. И у него тоже. Но так как они длинные, их и заметнее. Но я достаточно чистоплотная девушка, чтобы оставлять после себя волосы. Но мама все улаживала, и я опять оставалась жить с ним. Позже я поняла, почему он так вел себя. Потому что, возможно, я не оправдала его надежд. Он, провожая своего отца и заселяя меня, думал, что я буду с ним разговаривать, общаться, у него появится друг, он перестанет быть таким одиноким. А я с ним никогда не разговаривала, я его боялась. И не могла пересилить свой страх. Мне нужен был покой, который я и обретала в своей комнатке. Порой людям нужно одиночество. А у него это одиночество было всегда. Возможно, будь он помладше, я бы смогла. Но он был уже достаточно взрослым. Все его движения были грубы и неестественны. Его сопение, вскрики – все это пугало.
Но в мой мирок за замком он никогда не проникал, за что я ему благодарна. Сначала я училась на 5 курсе, безмятежно полагая, что меня, такую умницу, возьмут куда угодно. Однако, окончив учебу, я сидела без работы. Я обошла почти все заводы, предприятия города. Без опыта не брали никуда. Я стала заниматься репетиторством, ходила к детям. Иногда они приходили ко мне. Я проводила их со спешкой по коридору, пока он не видел. Так я зарабатывала на жизнь. В то время я поняла, что гречку не обязательно варить, а можно просто залить водой. Она набухнет и станет как вареная. Что можно есть капустные листья с солью, и притом это очень вкусно. Затем я приобрела пароварку и даже стала варить в ней пельмени, порой суп из той же капусты. Но все же основой моего рациона служила быстрорастворимая лапша и хлеб. Порой по 2 пачки за раз. На кухню я не ходила готовить никогда, потому что там был он. Там он читал газеты, сидя в позе мудреца, закинув ногу на ногу. В комнате он только спал, остальное время он проводил на кухне, куда я, боясь его, так и не решалась ходить. Но это закалило меня в том плане, что я в прямом смысле теперь могу приготовить кашу из топора. Все-таки 3 года жизни в комнате без кухни не прошли даром. Но однажды все изменилось. На него напали. Ночью. Меня разбудил страшный шум, крики пьяных парней и его мычание. Они потешались над ним. Я испугалась, вдруг это воры, они разнесут все, ворвутся в мою комнату. Но Бог миловал, 2 минуты, и я услышала, как они ударили его. Застонав, он упал, враги отступили, он смог запереть входную дверь. И ринулся стучать в мою. Я была его спасением в тот момент. Я открыла, не раздумывая. В его глазах стояла мольба о помощи. Я вызвала скорую и полицию. Они приехали, записали с моих слов то, что случилось. А что знала я? Да, ничего. Я слышала только голоса и стук двери. К нему врачи отнеслись презрительно, только спросив, где полис, иначе не окажем помощь. Не знаю, сильным ли был удар, один ли он был, но я видела, как ему больно. Больно не от тех ударов, а от этих людей, врачей, полицейских, которым было все равно, есть он или нет. Для них он был не человеком, а каким-то подобием, на которое не стоит обращать внимания. Все уехали. Он не пошел писать заявление, хотя присылали какие-то документы. Он понял, что никто ничего для него, ни до человека, делать не будет. В выходные дни мама заказала нам в квартиру железную входную дверь. Когда я показывала ему, как ее открывать, закрывать, он принес листок бумаги и написал мне: «Я обещаю больше никогда не открывать дверь незнакомым. Хоть ты не бойся меня. Я живой». Оцепенев, я подняла голову и увидела его глаза. Глаза человека, на которого так боялась даже взглянуть за все это время. Они были серыми, стальными. В них была даже не грусть, а безысходность, опустошение, неверие в эту жизнь. Но это были человеческие глаза. Ни зверя, ни животного, а человека. Я кивнула. На следующий день мы с мамой пошли и купили ему диван. Он радовался как ребенок. Он никогда не видел диванов раньше, не знал, что они бывают не такие, как у него, с огромной впадиной посередине, с деревянными треснутыми ручками, а большие, мягкие, удобные диваны. Он схватил меня за руки и начал трясти. Я была счастлива в том мгновении. Как мало нужно человеку для радости, думала я. Как долго он ждал этих маленьких крошек сочувствия и понимания. Я решила не бояться его. Я решила сделать все возможное, чтобы он понял, что жизнь может быть другой. Я стала искать в интернете ему девушку. И нашла. Я боялась, что он испугается, когда я ему это сообщу. Но он написал мне «спасибо». Вечером она позвонила в дверь. Я открыла. Она была вполне красива, но с таким же опустошенным взглядом. Я провела ее к нему. Они просидели весь вечер. Я уехала от него год назад, потому что семья должна жить полноценной. Я благодарна ему за приют. На большие праздники он присылает мне СМС «Благодарю». Но что-то снова меня тревожит. Кто тот человек в красном, который, возможно, наблюдает за мной сейчас? Моя мама считает, что я уже взрослая, что я не должна мешать устраивать ее личную жизнь.
Поэтому мне снова и снова приходится снимать комнату в коммуналке. Снова и снова сталкиваться с людьми, которые не от мира сего. Преодолевать свой страх перед жутким соседством. А мне так хочется оказаться в квартире, в которой я выросла, где рядом живут милые соседи, пить по вечерам чай с мамой и рассказывать ей, как прошел мой день. Но нет, она не слышит меня, а мне приходится с этим мириться, ведь она моя мама. А вы как думаете, правильно она поступает?